Так, меня слышит кто-то, видит. Все собиралась долго взять эфир, и получилось, как всегда, внезапно. Кто-то слышит меня, видит. Так, ну я начинаю. Потом это видео и выложится. Не буду вас мучать, тех, кто сейчас со мной. У меня видео про то, когда применяется магия, в принципе, да, и когда ее не нужно применять. Значит, магия применяется тогда, когда нет возможности воздействовать физическим способом или эти способы себя исчерпали. Тогда нужна магия. Именно там, где темная сторона, именно вашего какой-то ситуации в жизни ничего уже сделать не можете, тогда начинается магия. Вот именно перейти через эту черту нам нужно именно тогда, когда вы все перепробовали в реальной жизни. Причем никогда нельзя применять магию или магией быть осторожным максимально. Когда вы беременны, потому что любая ошибка скажется на вас вдвойне, на вашей беременности. И многие ведьмы вообще, если вы обратите внимание, видите, что они беременными ходят по кладбищам и продолжают работать на клиентов. Есть такие, и ничего им не делается. Но это считайте, что это по сравнению с обычными людьми олимпийские чемпионы, так ведьмы по отношению к высшим силам. Они ничего не боятся, они уже там себе отрастили защиты. Да, добрый день, вечер уже. И поэтому они вот так вот лазят. Если вы хотите начать магию, или вам что-то вот захотелось это сделать срочно, какую-то чистку, или вы решили, что что-то надо срочно сделать, помните одно, что вы когда вы заболели, у вас температура, там, не знаю, сопли, можно только на лечение ставить. Причем что-то такое проверенное, либо обращаться уже именно к тому экстрасенсу, который именно лечит. Никаких магических, даже если, казалось бы, у вас там температура 37,5, что-то вот, что-то побаливает, а дай-ка я сделаю вызов нашему любимому Васе. Учтите, что именно в этом состоянии вообще непонятно, что произойдет, особенно если вы начинающий. Защиты мы забыли, я не помню, а может что-то действует или еще нет. В таком состоянии, особенно когда вы с температурой используете всякие ставы с огнем, магию, которая обращается к огням, даже не важно, к огням, к некротическим энергиям, а вы тут больные. Вас просто едят эти силы. Легкая добыча, потому что вы больные. Не стоит этого делать. Критические дни можно и даже нужно, но помни, еще раз говорю, что если у вас критические дни протекают как-то особенно болезненно, например, там вы склонны к кровотечениям, у вас какая-то температура во время месяца, вы думаете о том, какую именно магию вы делаете. Магию можно делать, даже нужно. Вот. Если вы какую-то одну важную магию, особенно во время месячных, хорошо, как всякие растворы, привороты, именно то, что касается интимных вещей. Вот, но помните, что вы тоже рискуете, но в этот момент женщина особенно злая, и еще раз, месть, наказание можно делать, можно, но не надо, надо себя беречь. То есть не делайте рунику, делайте какие-то там обряды с выходом, не знаю, на ближайший скверик. Не лазьте
с кровями по кладбищам. Вот этого не надо. Не надо этого. Кроме кладбища можно делать. Можно и нужно даже делать. Так, дальше. Есть еще такой момент, когда мне люди говорят, рунические ставы. Сразу скажу, кто меня давно уже слушает, кто, может быть, недавно. Если вы откроете интернет, интернет у нас сейчас все-таки источник информации, и там просто завались этих ставов. И причем ясно, что эти ставы отражают мировоззрение автора. То есть какой автор, такой у него и став. Сейчас отвечу на ваш вопрос. Значит, рунические ставы далеко не все пригодны. Это просто 90% это просто мусор, который просто не запустится, а будет вас есть. Может быть, пользу он не принесет или какого-то особого вреда. Ну, как вред будет какой? Вы будете перерабатывать этот став, пытаться его запустить, вот как машину толкать, какой-то грузовик или поезд. Вы его столкнете с рельс? Нет. Вот это такие ставы, в которых там полфутарка, по 40 повторений одной руны. Вот. То, что я выкладываю, я не просто вот, знаете, сижу, думаю, ой, выложу я какой-то там став случайный. Вот эти все ставы продуманные, эти все ставы гармоничные, они запускаются, они работают, я их отобрала путем практики. Есть такие на вид вроде, то есть мусорных став 90%. И когда вы их, и еще на всякий ненужный случай, там, гонять тараканов. Ну, я вообще офигела, когда увидела этот став. Зачем гонять тараканов? Если вы протравили тараканов, действительно есть такое, что порча на ползуна есть такая. Если у вас уже не получается, значит, или это следствие какой-то порчи, действительно, что-то ну, непонятное происходит. Откуда они ползут? Вы их травили, они все, их еще больше. Вот это уже порча. И есть специальная порча на ползуна, есть просто вот эти множатся насекомые именно в результате того, что у вас хорошо там наделано. Тогда уже надо заниматься и магией, гонять этих тараканов. Ну вот просто так вот взять и гонять. Да, вот есть такой способ гонять тараканов. Как вот сижу, нечем заняться этому Одину, да, там, да пусть он погоняет у меня тараканов. Представляете вообще, как вообще высшие силы к вам отнесутся? Так, значит, носить браслет с рунами, если для встречи с мужчиной. Смотря что у вас на этом браслете, какие руны. Я не совсем... Вообще, для того, чтобы на встрече мы все это, что относится к внешнему миру, там, где мы пытаемся мужчину вызвать, получить, деньги к нам извне приходят, мы все это правой рукой делаем, правши. Если мы хотим похудеть, поправиться, увидеть что-то во сне, там, написать гениальную картину, мы все это делаем на левой стороне. Сделать на себя защиту, сделать на себя чистку, почистить своих тараканов, это все слева. На мужчину, скорее всего, что справа. И причем еще играют значение, куда обращены эти руны. Ну, браслет аж есть вверх и низ. То есть все, что вы хотите ему передать, должно идти на него. То есть руны должны повернуты быть, как будто он их читает, а не вы. Обратите внимание на это. Так, я не отвечаю, не гадаю. Кто, что, с кем, куда. У меня не для этого эфир. Так, можно ли собирать детям, взрослым конфеты и платки на поминальной неделе? Нет. Вообще нет. Нет. Мы вообще не знаете, что там вообще, что поминальные и непоминальные. Понимаете, эти вещи собирают, ну, в основном те, кто отбитые, там, охранники кладбища, какие-то там, если на кладбище. Ну, вот на этих людей все и уходит, через них, вернее, уходит. Нет, не надо ничего собирать. По поводу, еще раз, когда магию, я наоборот всегда говорю, когда надо брать руки в ноги и бежать, чтобы эту магию делать, иначе потом будет поздно. Это в любой ситуации, когда вам приснился плохой сон.
Потому что часто сон, особенно если вам никогда не снили сны, вдруг вам снится плохой сон, тут просто надо руки в ноги бежать. Почему? Потому что если уже пробило вас, вам какой-то знак данного сна, значит, это уже что-то там очень давно копилось и бомбанет уже скоро. И вот тут надо спешить. А если у вас, ну, допустим, например, выпадают волосы, пойдите к врачу, пойдите к косметологу, да, что там происходит. Ну, можно, сейчас я отвечу за крадник, просто постирать надо эти вещи, провести через стихию. Когда вы, допустим, выпадают у вас волосы, когда вы попробовали все, ну, действительно, уже что-то такое, до чего не могут докопаться ни врачи. У врачей даже есть такие пациенты, они так их и называют, да, идите к бабке. У меня врачи на приеме, у меня на приеме врачи мне так говорят, да, у них есть такие пациенты, что, ну, это как, они называют это психосоматика, знаете, как, я не люблю эту назвать, потому что иногда приходят совершенно здоровые люди, совершенно вменяемые, там, доктора наук, занимающиеся огромной должностью, но не могут они быть больными, в смысле психами, никак. То есть при их положении, при их достоинствах, при том, что они управляют огромным количеством людей. Кстати, такие люди очень часто у меня на приеме. У них там куча фирм, любовницы, там столько всего людей, которые им подчиняются, и вдруг вот они, да, у них психосоматика. Нифига подобного, это не психосоматика. Таких людей очень много завистников, очень много конкурентов, очень много подстав, и многие их ненавидят. Я же говорю, если они не занимаются, и всем людям, которые особенно с клиентами общаются, вот, допустим, массажисты, они все это знают, что вот до какого-то момента вы вырабатываетесь, как вот мне пришла, допустим, девочка, она тренирует каратистов, детей. И вот она говорит, вот просто работаешь, потом какой-то день, раз, привели новую девочку, ребеночка, казалось. Все, говорит, я к вечеру, как вареная, просто падаю. Вот тут уже надо срочно, потому что любой пробой на физическом теле, ну, понимаете, физическое тело, оно очень хрупкое. Если вы ничего не сделаете, тут уже все. Потом просто уже не успеем восстановить вашу работу, ваши отношения с клиентами, ваш денежный канал. Потому что если у вас остановится сердце, если начнутся серьезные проблемы со здоровьем, тут уже все, да. И вот надо срочно делать, когда вот такое состояние. Особенно, когда врачи говорят, что мы ничего у вас не находим, у вас хорошая кардиограмма, у вас нормальная температура, гемоглобин, все у вас хорошо, все, идите. Чаще всего, кстати, что так начинается, какая болезнь, если кто знает, рак. Вот пошел человек, рак никак себя не проявляет, рак 90% это что? Это путь на смерть, обычно с перекладами берется. Кто-то что-то через... Сколько я вот знаю, меня с раком это подняла какую-то конфету куда-то ушел, переступила на пороге через карту. Вот это вам подкинуто. И вы можете это понять через год, потому что рак иногда очень долго развивается. Вот. Так, ну у нас сегодня, когда не надо, да, когда не надо. Так, по вещам, чтобы не делали крадник, просто постирайте их. Если то, что вы не можете, эта вода снимает эту информацию о вас. Стиранные вещи, но они не годятся никуда. За исключением тех, которые обильно залиты вашей кровью. Хотя их можно просто погладить, например. Тоже вот этот вот огонь, который через утюг, он уничтожает всю информацию о вас. Это уже бесполезно, там что-то вам делать. Если есть какие-то гаджеты, вот карты несут информацию о вас, да. Ну, я бы не советовала такие вещи, как карты, как амулеты какие-то свои кому-то передавать. Есть такое понятие, как десакрализация. Снимаете с них всю информацию, то есть под струю воды. Допустим, есть такое даже
в землю закапывают, в смысле о том, что эта информация уходит в землю. Чистка рунами, можно почистить эти предметы, допустим. Когда получится это все, нарисовали руны, чистки, желательно чистка там, где чистка смыв называется, есть такие руны, чистка водой, и все, это смывается. По сути, вода сама по себе втягивает информацию и бесполезно. Вот, кстати, про крадники все время хочу эту тему, что лезть в магию. Вот мне люди пишут, которые совершенно ничем не занимаются, или там послушали пару видео, какая-то тема про... Есть такой мастер, называется, его имя Сэм, он одно время работал с Прозерпиной на известном сайте, выкладывали они совместные ставы, и мне заводили эти люди писать, что якобы Прозерпина заложила крадник в свой став айсберг. Я уже сколько раз слышу, вот мне интересно, люди, вы кто вообще? Вы кто? Рунологи, вы это практикующие какие-то. Вот слышала звон, но не знаю, кто, где он. Понимаете, что вот это сказал сам Сэм. Ну, я не знаю, может быть, даже он и говорил это, допускаю. При том, что они поссорились, насколько я знаю. И поэтому вполне естественно, что Сэм может... Они, рунологи, как и все люди, ведут себя одинаково в этих ситуациях. Ну, мог он такое сказать. Для того, чтобы у вас что-то украсть, я к этому ставу говорю, должно быть закодировано либо информация, какая-то привязка к вам должна быть, плюс либо информация о ней, какое-то ее имя, какое-то ее зашифровано. В основном есть такой даже специальный оберег рунический, когда пишут имя рунами. Вот. То есть какая-то информация, которая связывает конкретную там Прозерпину с конкретными Васями, там, Петями по чуть-чуть. Где она? Я ее не вижу. Плюс к тому, что да, существуют такие крадники по чуть-чуть, вот, но при этом эти крадники работают через какие-то подклады. Допустим, когда человек, это меня приводило этот пример крадника, человек с салфеткой ходит с того чуть-чуть, он прикасается, и плюс из-за пыли, это там, где человек ходит ногами, оставляет след энергетический в том числе, он это крадет. Или свечи, допустим, есть такое распространенное явление, когда добрые люди помогают магам, высылают свечи. Но там конкретно к тебе заходит эта свеча, даже не зная тебя, этот человек там, да, готовит эту свечу, чтобы у тебя что-то украсть. Кстати, одно время жаловались мастера, что им посылают эти свечи с целью крадника. Поэтому никак это, как Прозерпина могла, у меня нет вообще вариантов, как она могла заложить там крадник. И плюс этот став не обводится кровью. Можете не наносить его на руки, если вы боитесь. Я не вижу там крадника, кстати. Ну, если кто-то что-то у вас просит, то, конечно, посетить надо, если вы связаны с ними по крови. Род всегда, вы с ними связаны, потому что у вас одинаковая какая-то там схема жизни, и все-таки стоит их просто посетить, удовлетворить, накормить, чтобы они от вас отстали. Это раз. Какую-то силу, каждый случай разный, какие у вас с ними были отношения. Были ли у вас какие-то, те, кто вас любили, или вам кто-то нравился, допустим, вам, не знаю, рассказывали про какого-то человека из вашего рода, который на вас был похож, там, имел сходное увлечение, наклонности, тогда да, стоит. Если род такой, от которого хочется, откреститься, как это говорят, тогда тоже надо принести ему дань, потому что все равно кровь-то у вас общая, и все. Неизвестно, что. Может, ничего, а может и да. Просить надо. Вот у меня недавно на приеме женщина была по магии.
Ой, не люблю я обсуждать, это работа с прошлыми магами, но у них там, они там делали определенную работу. Маг сказала моей клиентке, дескать, они не выполнили твою просьбу, потому что ты неинтересна силам. Это вот, знаете, если у вас нет запроса к силам, то вы неинтересны, конечно. Никто вас трогать не будет, только по вашему запросу. И силам нет такого, интересно вы или нет. Либо вы вкладываетесь и получаете у них совместно, так, ты мне, я тебе, получаете от них помощь, вкладывая свою энергию и силы. Либо вы жметесь, ну я не знаю, может мне это не надо, тогда и силы с вами будут точно так же взаимодействовать. Поэтому если у вас такое отношение к тому, что вы хотите, может быть оно мне надо, может быть и не надо, да я силам не интересна, то есть это все отговорки, нет никаких неинтересно силам. Что значит интересно силам? Силы никого не ищут. Вот знаете, вот, ну не ищут они. Мы им пофиг всем этим силам. У них есть другие желающие, поверьте мне. Вот у меня есть люди, обычно у нас с ними там стопроцентный результат. Они приходят и говорят, что надо сделать, чтобы я это получила. Все, у них нету такого, что а вдруг я неинтересна силам, а вдруг вы не справитесь, а вдруг это нельзя, а вдруг все вот эти вот сомнения у людей отсутствуют, и они как танк идут. Вот это вот обращение к магии, вот это вот, значит, отношение. Надо, говорят, я сам буду делать, скажите мне что. Давайте делайте еще, давайте попробуем так, давайте попробуем. Ну, 100% вот с такими людьми обожаю работать. Это да, с этим отношением можно пойти в магию легко. Да, вот так вот надо. Когда что-то нам нужно сдвинуть, человек будет пытаться сделать все. А есть люди, которые вот иногда мне пишут, сейчас, ну, спасибо за став, очень рада, что вам помогло. Проклятие рода, конечно, бывает. Конечно, бывает. Это очень серьезное дело. Я уже на своем канале рассказывала про проклятие. Их очень много. Рода Галаганов есть. Проклятие президентов есть. Президента вот сейчас про 10-е уже колено, правда, уже посмотрим. Я когда-то даже гадала на эту тему, потому что там Кеннеди, это все проклятые президенты, но это не народ, это на индейцы прокляли президентов. Конечно, родовое проклятие есть, и много очень примеров этих проклятий. С целью уничтожения рода или вырождения рода, на испанские короли. Что же проклятие на них там? Так, а про кого? Про нее это бизнес, это кто? Так, как найти крадники? Делаю запрос. Расскажите, что проклятие рода, как с этим, что и с этим делать. Проклятие рода, рассказывала, что у меня была когда-то передача. Сам страдает больше всего первый человек, но он обычно является передатчиком на остальных. То есть он как-то рано заканчивает жизнь, оставляет несчастное ребенка какого-то. И вот этот ребенок, он очень... Первый очень быстро умирает, второй страдает, если это женщина в основном, она еще живет, может дать потомство, но она обычно рано умирает, либо у нее выкидыши идут. А мальчики, они тоже в момент, когда они должны рожать потомство, это потомство либо нежизнеспособно, либо они садятся в тюрьму, вешаются, самоубийцы. Конечно, это проклятие. Но человеческая природа так настолько сильная, что они там, ну, допустим, 9 человек умер, один выжил. Вот, там. И где-то на 9-м колене, на 7-м оно прекращается, ослабевает. И уже потом, если его ничего не делать, ну, они проживают 7 поколений, несчастную жизнь какую-то, женщина в аборты, ранние смерти, дети умирают. Можно избавиться, конечно. В первую очередь надо найти причину, почему, кто за кого, почему проклял.
Это проклятие рода требует действительно там какой-то ситуации очень жесткой, которые вас проклинают род. Бывает такое, что мать проклинает сама. Вот это очень часто, кстати. Материнское проклятие, то это тоже проклятие рода. Если еще мать проклинает своих детей, еще нерожденных, у меня такое было у клиентов, это очень страшно. Это либо такая беспросветная жизнь, ранняя смерть, постоянное мучение, все плохо, жизни нет, денег нет, болезни, операции, выкидыши, ранняя смерть. Да, и дети мучат. Детей часто сдают в детдом. Вот, кстати, вот этот детдом, это вот как раз проклятие. По проклятию идет. Дети попадают туда. Их прокляли родители, какое-то колено, не успели ничего сделать. Чистку надо делать. Причем чистку очень долго это. Родовое проклятие самое тяжелое для чистки. Его можно, скажем так, приглушить на 90%. Ну, не знаю, даже как. Потому что это вы сами, вы из этого рода выросли, у вас общая с ними кровь. Мы не можем полностью порвать с родом, это очень опасно. Есть способ разрыва с родом, что вообще вы их не знаете. Но род часто передает вам очень много нужного. И защиту в том числе, и какие-то таланты, и дары, и другие программы. Вот. Поэтому чаще всего просто чистка рода есть. Еще есть чистка рода, еще более тяжелая процедура. То есть самое среднее, самое такое по загрузке и по результату все-таки защититься от негатива рода. Все выборочно. Что-то хорошее себе оставить, от негатива поставить защиту, почистить. Не род, а ваши связи. Вот прекратить вот этот поток негатива, прекратить эти связи именно в негативном ключе. Почистить, почистить как кровь, да. Кровь остается, но кровь мы чистим. Род не чистим, потому что и грехи, это надо ковырять все грехи, начинать там отдуваться за весь род. Ну, некоторые это делают, я не рекомендую. Вот мое личное мнение. То есть зачем это надо отдуваться за весь род? Да ну его нафиг. И отрезаться тоже нельзя. Так, проклинают. Плохо, очень плохо. Кто бы ни проклинал, больной или здоровый, это все негатив. И отец тоже. Если он ваш кровный отец, то тоже ставить надо защиты. А если вы с ним живете еще регулярно, это слушаете напрямую, ну защиты надо ставить. Это очень серьезно. И отец тоже. Мать сильнее, но и отец тоже. Так, по поводу еще, когда нам не нужна магия. Давайте так, счастливым людям действительно магия не нужна. Вот меня часто спрашивают, что почему так тяжело в жизни все дается, вот мы там магичим на что-то, потому что большинство людей, 90%, вы думаете, вы рождаетесь по судьбе, вы все время спрашиваете по судьбе или мне то, по судьбе или мне то. А вы знаете, что вам по судьбе может быть, да, и Вася какой-то ужасный, который вас бьет и меняет, и вы с ним... Это не значит, что вы с ним жить будете до конца жизни и весело, и счастливо, и богато. Это означает всего лишь, что если вы ничего не будете делать, у вас будет вот такой вот Вася, у вас будет там какая-то ужасная работа. То есть это все вам прописано по судьбе. И зачем такое прописано по судьбе? Помним, да, для чего? Чтобы вы входили, сливали энергию христианства, там, ислама, неважно. И когда у вас ну, понимаете, в каждом случае может развиваться по-разному. За проклятие, что значит за черную магию? Проклинает конкретный человек. Конкретный человек проклинает, вы понимаете? Вот смотрите, я вам приведу пример.
Есть господин Путин, да? Я не политики не касаюсь, просто вот пример энергетический. Знаете, сколько людей его ненавидит? Хотя я знаю, у меня есть информация, что он обращается к экстрасенсам, не распространяют, допустим. Но чему ничего не делается? Ни его роду ничего не делается и не будет делаться. А знаете почему? Потому что должен быть конкретный человек, который его сильнее, ну, его экстрасенсов. Просто, когда просто кто-то за что-то говорит, ой, он плохой, он там, кто-то вдруг решил, что кто-то там занимается черной магией. Вы думаете, что за это род проклинают? Есть конкретная ситуация, вас могут и без черной магии проклясть. Есть ошибочное проклятие, когда, допустим, ну, кто-то кого-то убил, кто-то кого-то там, да, и обвиняют члена вашего рода. Все. Вот и человек в состоянии вот этого транса проклинает вас. Ему не надо даже ритуал никакой проводить. Хотя некоторые идут на ритуал. Вот только личная заинтересованность. А просто потому, что прокляли из-за черной магии. Что значит из-за черной магии? Это что значит? Черной магией можно назвать и выкладывать карты. Почему вы? Сколько я слушаю, и тарологи очень любят рассказывать, что Таро это не грех. Да какой же это не грех? Откройте Библию. Это вот можно проклясть тогда за то, что я выкладываю магию, какую-то карту, да? Попробуйте. Тогда всех надо проклинать. Нет, ну как? Ну, это значит какие-то родственники какой-то конкретной девушки. Да, такое есть. Занимались этим. Я не говорю, что ваши родственники этим занимались, но такое существует. И раньше это было принято. Кстати, в Библии это описано, жертвоприношение. Сначала приносили людей, потом приносили животных, а потом стали приносить, ну, скажем так, условные жертвы. Вот это вино вместо крови. И потом Христос якобы принес жертву. Может быть, тогда конкретная девушка. Может быть, даже и 2, и 3, кто его знает. Знаете, у меня тут не канал про Бога и христианскую религию. Вот идите к батюшке и спрашивайте, что вам делать. Я против батюшек, я еще раз вам объясняю. Те люди, те маги, 90% в интернете, которые вам что-то там они пляшут вокруг икон, светят соль, у меня этого нету. Это глупости, глупость. Если человек целует иконы, вытягивает карты, тут же рассказывает, что он там вызывает сатану, но это для самого, скажем, ну, невостребованного, неприхотливого зрителя. Это просто шоу для вас, шоу, понимаете, шоу. Я не знаю, что там, я не занимаюсь этим. Что вы меня спрашиваете, я черная ведьма, какой батюшка, блин. Идите туда, у нас нет экзорцизма. В православии нет экзорцизма, это я вам сразу скажу. Какая-то чистка рода. Я вам скажу, что вам скажет батюшка. И что у меня делали эти люди. Хотите, я расскажу. Вы сольете всю свою энергию в обмен на то, чтобы почистили ваш род. И вы выйдете на какой-то ноль, будете кушать там кусочек хлеба, чувствовать себя чуть лучше, и вы просто, пока вы не сольете всю эту энергию, они вам будут говорить, что надо чиститься. Потом вы в какой-то момент поймете, что вас уже слили, что с вас уже ничего не взять, и он скажет, все, значит, не получилось. Идите, отдыхайте. Все, ваш род почищен, у вас уже нечего взять. Все религии работают на господство верхушки вот этой вот духовной. И вы все как сливаете эту энергию в котел. Для этого вся религия придумана. Хотите почистить рот, отдай нам все. Ты должен слить в себя всю энергию, не знаю, носить нам, молиться там. То есть ничем не заниматься, только вкладывать свою энергию. Какие сорокаусты? О чем вы говорите? С сорокаустами почистить рот? Ну не смешите меня, честно. Вы сорокаустами даже умирающего не прикроете. Сорокаустами можно, ну что можно прикрыть? Денег это точно христианство никогда не дает.
Какие-то болезни, ну вот чтобы держаться. Есть там, можно заказать молитвы некоторые, не буду здесь рекламировать христианство, которые еще поддержат умирающего, но не 40 уст. 40 уст слишком слабо. Есть посильнее молитвы, там, которые читают 3 месяца, полгода. Вот. Ну и все. Чистка рода нет никогда в жизни. Идите, ну, задавайте им вопросы. Еще раз говорю, что если в католицизме там хотя бы есть такие вот подходы, то в православии их вообще нет. У меня девушка была с голосами, которая жила 3 года монахиней, значит, она постриглась, исповедовалась, постилась, и ничего. Она говорит, что притихли эти голоса, но они все равно ее там посещали, вот и все. То есть мы ее почистили. Вот. Делалась эта чистка, скажу вам, полгода, голоса ее вот год не беспокоят. Так что, ну, это ваш выбор, я вас вообще я вам объясняю, что будет. Будете что-то там молиться, не есть, не пить, не спать, что-то там все время думать об одном, ну и все. Чистка рода. Потом скажут, что чистка рода. Ну, пишите, записывайтесь. У меня все контакты под видео обычно, я их выложу. Сейчас оно будет обрабатываться. Вот, на угол, ну, вот это да, это знак, это уже знак, согласна, что уже какой-то знак, сон, знак. У меня, допустим, девушка была, у которой был муж, она его называла ежиком. Ну, так вот, знаете, ежик, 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 почему-то ежиком. И вот она шла, казалось бы, у них был расцвет брака, там у них были магазины, у них там все, интим был шикарный, она молодая, красивая. Ну, я вот иду по дороге, вижу дохлый ежик среди города, огромного города, дохлый ежик. Она подошла, так посмотрела на него, и вот ей сразу в голову пришло, что это что-то не то. Она взяла это ежика, положила там, присыпала его землей, потому что ну уже все. И потом начались страшные события. В общем, у нее ушел муж, как совершенно какой-то непонятной молодухи, у нее случился выкидыш. Вот. Даже не выкидыш, там хуже случилось, уже не буду говорить об этом. То есть, да, есть знак. И все это не на следующий день, это в течение месяцев развивается. Да, есть такое. Сон и знак. Ну, дар, если человек умер и вы не чувствуете себе этот дар, ну, до сих пор ничего нельзя брать с мертвых. Вот нет. Вот меня уже спрашивали про крадники. Ну, нет. Вы получите просто некропривязку и все. Мертвые могут вам указать какой-то путь, какую-то подсказку, отпустить какой-то грех вам там относительно ваших вот внутренних отношений, дать информацию может подсказать, куда вам пойти, чтобы у вас там этот дар раскрылся, какую-то подсказку может дать. Мертвый человек, сколько у меня люди ходили, сколько у меня пытались таким образом, ну, я скажу, что у меня в моем опыте такого нет. Вот все-таки мертвый это мертвый, все. Если вы не почувствовали, обычно либо вы рождаетесь, чувствуете это, либо, как вы говорите, передает кто-то по роду, он умирает, вы чувствуете. Если уже человек давно умер, допустим, ну, года 3 ничего не чувствуете, ну, как получить уже? Только он может вам подсказать, куда идти, что делать. Во сне приснится. Можно, есть же, что вот в рунике есть хорошие вещи, получить сон, получить информацию во сне. Очень много такого. Обратиться к покойнику во сне. Вот вы мне напомните, я вам дам, кстати, есть такое. Выйти к покойнику, чтобы покойник пришел, какую-то подсказку дал. А так покойников можно
Попросить только то, что они там физически закопали, может, какой-то клад, вот так вот. А дар уже, если не передал при смерти, уже все. Значит, смотрите, я не могу сказать за всех колдующих. Я знаю такой принцип, что некоторые ведьмы говорят, что на Пасху они не колдуют, а наоборот молятся. Ну, знаете как? У каждого свое. Мне странно, мне непонятно, что это она завтра вызывает дьявола, а сегодня она стоит молится Пасхи, грехи отмаливает. Ну, знаете, я думаю, что она ничего... Либо сам она не молится, что рассказывает, либо ничего, никакой сатану она не вызывает. Я, наоборот, на Пасхе у меня самые ритуалы. Потому что я работаю на отрицании христиан. Я не... Есть двурушничество. Я вообще не верю в то, что есть двурушничество. Вот я сама. Значит, если человек объявляет себя двурушником, что у него работает и то, значит, либо он, ну, никак с христианством не поддерживает отношения, это вранье, либо он просто к сатане не обращается. Кому-то он не обращается, или кто-то его не слышит. То есть это нереально. Ну как? Вы представляете? Если ты занимаешься этим длительное время, у тебя все равно или те дадут по голове, или те. А скорее всего, что оба. Они же противоречат друг другу. Я занимаюсь на Пасху полным ходом. Это как раз самые дни Рождества, Пасха, когда делаются ритуалы. И что? Есть маги, которые говорят, нет, вот это... Я как бы так тишком-нишком, вот, чтобы вдруг меня накроет христианский эгрегор. Это значит, человек не раскрестился, это значит, человек делает какую-то полуподпольную магию, это значит, человек из-под тишка что-то там общается. Вот. Я полностью раскрещена, меня с христианским эгрегором ничего не связывает вообще. Вообще полностью. Ничего. Я за себя отвечаю. А что они там, может, они там, не знаю, всем богам молятся как-то в перебежках. Я же вам рассказывала когда-то, что это как люди, все эти эгрегоры, кто-то с кем-то дружит, кто-то с кем-то. Сатана, ну, не дружит с христианством, ну, никак. Хотя это внутренний враг, внутри христианской религии. Абара – это бес, который живет, прямо в церкви живет. Прямо в церкви живет. Бес. Вот, поэтому сатана, ну, никак нельзя молиться и тому другому. Ну, это глупость какая-то. Это значит, что он так рассказывает, на самом деле этого нет. Значит, не молятся. Я не занимаюсь диагностикой за 3 секунды, понимаете. Если бы так можно было отвечать, как вы пишете, тогда бы эти услуги вообще ничего не стоили. И не было бы вообще работы мага. То есть он бы просто был, это все было. Что вы хотите? Шоу какое-то? Да, нет, не видя человека, дата рождения, имя. То есть это энергетически надо напрячься, сосредоточиться, и вот это каждый раз одно и то же. Видеогипноз, ну, покойник обычно выходит на связках, который что-то от вас хочет, да. То есть, если, значит, разберитесь с покойником своим, что как конкретным. Ну, просить мертвых, во-первых, каких мертвых? Ваших мертвых, в могилу какую-то о чем-то просить. Это ж совершенно, это, знаете, скажите, какую еду есть, понимаете? Если ваш личный какой-то родственник, папа, мама, это одно, да, вы имеете доступ к могиле, не имеете доступа к могиле, вот. Просто какой-то, не знаю, Майкл Джексон, например. Можно его, кстати, вызвать, если у вас вопрос по его профилю. Вот. Это есть смысл в этом. Это разные, это вопросы огромного такого, знаете, еще целого заседания на 3 часа.
Ну, конечно, пару надо разводить, надо иметь их фото. Или хотя бы фото главного, кому у вас интерес. Если вас интересует мужчина, допустим, вы женщина, хотите развести, то вам надо его. Ну, кто решает? Если вы мужчина хотите развести, вам нужна женщина. Ну, кто решит, что главное, кто там должен решить расстаться. И эта фотография обязательно, а второго супруга, ну хотя бы имя, да, и что-то про него знать, характер можно, конечно, по фотографии. Раньше люди делали куклы, потому что не было фотографий. Они лепили куклы, вставляли туда вот эти волосы, все эти мумии. Сейчас это не нужно, сейчас фотография. Фотография – это энергетический отпечаток человека. Мы все через нее работаем, не видя человека, не слыша, и это реально вопрос по... Это не зависит даже ни от качества фотографии, ни даже от... В рунике, кстати, вообще не важно, глаза, очки, что-то там еще, вообще до фени. Черной магии нужно видеть глаза и энергетический стол. В некоторых ритуалах, в некоторых не надо. Магия вот именно для этого, да, воспоминания, стирать, забывать, навязывать, наоборот, морок, как будто что-то было. Своих мертвых, ну, если вы имеете к ним доступ, лучше всего пойти к ним на кладбище, принести им угощение, что они любили есть при жизни, и попросить их там своими словами, что вы хотите от них, спросить, задать вопрос, попросить помощь. Не помните, что у вас при жизни, если у вас в жизни папа какой-то волевой, очень жесткий, очень такой вот, знаете, он может вам помочь в соответствующих вопросах, если он к вам хорошо относился. Если у вас какая-то бабушка, которая колдовала, да, к ней тогда с этими вопросами. Помоги там, как мне научиться почувствовать, да, как мне овладеть этим даром. Если вы начнете просить у папы там про любовь, а он, допустим, ему наоборот не нравились все ваши женихи, то получите обратный результат. Ну, адреса вообще не нужен. В магии нет такого понятия, как расстояние. В магии есть понятие, либо есть контакт, либо нет контакта, ну, физического. Все, можно сделать подклад, не можно. Ну, нет, так нет по фотографии. Я сама очень себе 100 раз делала. У меня была ситуация, на огромном расстоянии делала. Так, ну, да, бывает. Вот, поэтому к магии сначала идите к врачу, попробуйте, да, если... Так, в какой ситуации, конечно, вот врачебные ставы, когда у вас нет доступа к врачам, вы в лесу, вы в чужой стране, у вас нет денег, вы не знаете языка там местного. Ну, то есть вот этой патовой ситуации, конечно, что-то надо уже магию ставить, потому что выхода нет. Вы там, не знаю, укусила змея какая-то. Кроме того, что там прочего все надо сделать, и, да, то есть и магию часто лучше даже употреблять вместе с другими средствами, чтобы это было быстрее. Когда вам надо ускорить что-то, ну просто все, кровь из носу. Или человек лежит, допустим, в реанимации, есть специальный ставы, чтобы вывести его из этого, но при этом должны с ним работать врачи. И чтобы работа врачей была более эффективная, потому что врачи тоже говорят вам, ну, типа, мы не боги, получится, не получится, мы не знаем. Вот мы ему залили все, что могли. Вот, помогайте рунами, да. В этот момент специальные есть руны для реанимации, для вывода человека. Ну, если, еще раз говорю, что про магию. Если вы хотите заниматься магией, но при этом не хотите общаться с дьяволом, который к вам стучится, обычно, кстати, это сон не про магию и не про дьявола. Скорее всего, женщинам такой сон снится про любовь. То, что вы говорите, то, что вы пишете, скорее всего, что к вам
стучится такой мужик какой-то непростой, которым вы в отношениях будет вас как-то соблазнять, мутить, крутить. Вот. Ну, вы с ним расстанетесь. Это немножко не про магию. Вот. Если мужского пола, мужское лицо. Обычно сила, когда вы чувствуете, что вы магией занимаетесь, да, там, хотите магии, обычно вам снятся не эти сны. Вам снятся сны, что вы что-то передвигаете силой мысли, что вам открывается, наоборот, дверь, что эти фигуры должны быть вам приятны, и вы должны смело вступать с ними в союзничество. Если вы закрываете дверь от дьявола, ну, это вообще дьявол не приходит так. Если вы его не звали, вы ему не нужны, он не будет приходить к вам. Зачем вы ему нужны? Думаете, что он гоняет? У него столько желающих продать ему душу, поверьте, что прям загоняться за вами, да, он не станет. Это, скорее всего, он про мужика какого-то, вашу какую-то любовную будущую связь, там, скорее всего, такую очень затягивающую, очень такую эротическую. Ну, это не про силы. Силы — это когда вы к вам приходит, вы там проходите сквозь стены. То есть вот такие вот сны должны сниться. Или вы где-то высоко летаете, или вы там пробиваете потолок какой-то, вот, летите. То, что мне люди рассказывают, о том я помогала стать на магические ноги. Прогнозы по разведению пар зависят от того, что у них есть. Если у них много всего, вы должны учитывать, если у них материальная основа, они будут за нее держаться из последних сил. Можно развести, оцените если вам просто кого-то надо развести, так говорится, то где-то может быть и 3 месяца, и полгода. Если вы конкретно этого человека можете взять себе на подрученьки белые, хотя бы если вы заинтересованы в чем-то, а то вы принять его к себе на жилплощадь, например, или у вас есть готовое решение каких-то материальных вопросов, или он там очень богатый, который может это все купить просто вам, или у него есть уже какой-то дом, куда он спокойно уйдет. Это произойдет быстрее всего. Вот чисто материальный фактор. А если не пионеры, вы все живете в общежитии, это может гораздо быстрее произойти. Ну, дети, если не детей, но имущество. Или от имущества, ну, детей немножко проще. Если есть дети, конечно, сложнее. Ну да, 3-4 месяца может уйти. Если общее имущество. А если еще бизнес, но все равно курицы расходятся в бизнесе, пилят имущество. Все равно это происходит. Главное, чтобы если у него есть действительное жилье, или вы его готовы принять, это произойдет чисто по практическим, скажем, практически произойдет быстрее. Вот и все. Есть на что опереться. А так он будет долго цепляться за это, да. Что у него там есть с ней. Не поняла, что-то дело положила под кровать, и кошка не спит. Ну, кошки, наоборот, нейтрализуют негатив. Они ложатся там, где негатив. Значит, вы почистили что-то там, не знаю. Я не верю в реинкарнацию. В черной магии нет реинкарнации. Поэтому, как видите, если я во что-то верю, я сразу об этом заявляю. Как я делаю напрямую, без всяких вот этих вот шоу. У меня не шоу. Я же говорю, что у меня нет такого, что я иконы целую и соль свечу, а завтра рассказываю вам про приворот. Это вот каналы Гопцацат, танцы Гоцалки. Вот, это все шоу. Шоу, вот, пожалуйста, шоу полно. Я чисто практик. Никаких вот этой глупостями. Реинкарнация.
Реинкарнация, она существует в религиях от толка йоги. Что могу сказать? Конечно, общая есть схема прохождения энергии по позвоночнику. Тут я с йогами согласна. Все, что они говорят, по реинкарнациям нет никого. Кто-то там был какой-то женой фараона, все думают, что они жена фараона обязательно, или царица была. Душ, на самом деле, душ много, действительно, которые не родились еще на Земле. Они живут в этом верхнем мире, их намного больше, чем живущих. Тут, кажется, проблем нет. Кто, когда воплотится. И есть такое, что в христианстве предположение, что чем грешнее душа, тем больше она там варится в аду. Вот. Ну, и она никогда на землю не возвращается. Ну, вот это у христиан. У нас, у ведьм, мы живем здесь, на земле, и нас такие длительные периоды не интересуют. Может быть, поэтому в черной магии нет такого понятия, что мы здесь живем на земной только жизнью. Мы все получаем тут. Мы не боимся реинкарнации, мы об этом не думаем. Еще раз говорю, что да, такой длительный период, который происходит на небе, то есть, да, есть в этом мире, в душе живут такое количество, там, миллионы лет, что, собственно говоря, ну, какая разница? Ну, может быть, мы возвращаемся через миллион лет, возможно, но я сама говорю, я в это не верю. Я верю в то, что я проверила магическую практику. Вот говорят, что кто-то... Есть люди, которые вообще не верят в магию, да, говорят, что нет магии. Я убедилась, во-первых, меня жизнь поставила перед такими ситуациями, с которыми я поняла, видела четко, что в это высшие силы есть. Я в них убедилась, я же рассказываю, когда-то расскажу вам, ну, потому что я с детства этим занималась. Это у меня с детства, это я родилась такая уж. У меня эта бабушка занималась этим, прабабушка, лечила там коров этих, заговаривала младенцев, вот. И всю жизнь меня это с этим сталкивалось больше. У меня был, и когда у меня был уже отец, у меня был отец бизнесмен, у него был строительный бизнес, вот. И у него была любовница, которая его привораживала. И у нее не получилось, она его запортила. Мой отец умер страшной смертью. Ну, есть подозрение, что его убили. И подклады она носила, и поэтому уже... Это мне было на тот момент 24 года. Совсем молоденькая была. И в тот момент все она разрушила, все эти... И я взяла уже как конкретно этим занималась. Поэтому я видела, как она это делала, я видела, как он гас у меня на глазах, я видела, что с ним было, с его бизнесом. И, ну, я это все как бы порешала. То есть если бы я это не решила, ну, там, это уже пошло там, по мне и по моему ребенку. Я была беременна, ну, кожи вернее. Кладбище для рассоры. И вот это 100 раз уже говорила, что надо понимать пару. Если у них там держится на сексе, значит кладбище. Ну, кладбище не дает, да, охлаждает. Если у них это на этом держится, все равно надо чем-то добивать. А черти чего не дают им секс? Чего они там? Страсть. Если у них нет интима и ставить на них кладбище, ну, вот скорее так, брать за их слабое место. Нет, если они агрессивны, наоборот, да, если они тихие, спокойные, на них лучше чертей ставить. Если у них бурный секс, тогда надо кладбище. Добивать их все равно надо на событийном уровне рунами. Руны
Как бесы могут разрушать страсть, если вы их просите поссорить? Ну, слушайте, ну, о чем вы говорите? Есть порча на соперницу. Делайте порчу на соперницу, чтобы она там толстела, пердела, там, не знаю, сопли с ней улились. И чтобы она болела. Мужики не любят больных, мужики не любят сопливых, толстых, вонючих. Чтобы она там рыгала, истерила, чтобы у нее там неудачи были в бизнесе. И это все вкупе сделает ее противно ему. А то как... У меня ученики есть, набираю на рунику и на таро. Руническая магия, да. Ну, сегодня уже, да, целый час. Больше не буду вас мучить. Всем до свидания. Пишите, еще буду выкладывать рунические ставы на этой неделе по деньгам. И пишите свои отзывы, вопросы, комменты, добавляйтесь, обращайтесь. Все мои контакты под этим видео, под каждым моим видео. До свидания. Да, набираю.